три часа дня, и вы лицезреете наши сани ангельские образы. И все это неспроста, да, потому что три часа, а мы будем вещать и продолжать, и будет интересно, и полезно. Например, как переплисти океан на човни? Кто такие ангелы-инвесторы и что они делают в нашей жизни? Как найти деньги для своего проекта? Будем общаться с Наталкой Березовской, которая с настоящим янголом-инвестором, тож предлагаю сейчас накрутить гучность на максимум, потому что это живые деньги. Наталія Березовська, голова правління українського клубу бізнес-англів ЮаЕнджел. Інвестує у стартапи впродовж п'яти років, а також є засновницею десятьох компаній. Привет! Привет, я хотела к вам крыльями повернуться, да. но <laughs> оставим это пока. Слушай, Ставим. ну, э -э, ангелы, это же все же добрые существа. Скажи, пожалуйста, а можно ли оставаться добрым существом там, где есть деньги, вот это вот дьявольское? такие, такие Почему большие? ангелы так называются? Потому да? что деньги для них совсем не главное. Да как правило, самые крутые ангелы – это те люди, которые в первую очередь помогают стартапу. Mm -hmm. Помогают советами, помогают связями какими-то, и, может быть, даже mm -hmm. вместе с ним немножко работают в его проекте. А сколько важно для ангел инвестора вообще образование как таковое. Наверное, везде, где я училась, разговаривать меня не учили. Образование. Эм... Не самое, наверное, важное вообще в стартап-тусовке, но я вам скажу, что часть специального образования, например, то, которое я получила в Америке и касается оно непосредственно венчурных инвестиций, мне лично очень помогло просто быстро внедриться в это дело, а не долго читать интернет и не понимать, как это работает на самом деле. Сколько грошей вкладывается у среднего в Украине у стартап? Это очень сильно зависит от того, на что метит стартап, mm -hmm. какие перед ним стоят задачи и сколько денег ему нужно для того, чтобы дожить до какого-то следующего значительного события. Следующим значительным событием может стать либо то, что этот стартап уже начинает получать прибыль mm -hmm. и может жить за свои деньги, либо в этот момент он настолько вырос в своих показателях, что может привлекать mm -hmm. следующую более масштабную инвестицию. Если говорить о деньгах, то в среднем, наверное, ангелы могут вкладывать... Ну вот, грубо говоря, это раунд от 50 до 200 mm -hmm. или 300 тысяч долларов. Тысячи стартапов из России Украины. Майже миллион онлайн в боливальнике. И лишь один шанс получить 100 тысяч гривень за 100 секунд. То переможе! Дивись у фіналі і DX 18 серпня о 17.00 на м 1 Яке задоволення, окрім якраз естетичного, морального задоволення отримують янголи від того, що вони вкладають гроші. Я думаю, что это в первую очередь реализация своих каких-то знаний, своей экспертизы, своих skills потому что когда ты кому-то помогаешь, и а ты уже uh -huh. прожил весь, весь большой путь, сам как предприниматель состоялся, тебя, конечно же, переполняют знания, тебе хочется ими с кем-то поделиться. Uh -huh. И как раз те, в кого ты вкладываешь деньги, это люди, которые максимально готовы тебя слушать, потому что им нужны твои советы, yeah. а не только деньги. У нас есть клуб ангел-инвесторов, oh. мы принимаем заявки, у нас есть платформа, на которой мы это делаем, и стартапы присылают нам свои предложения, которые мы рассматриваем, приглашаем их на питчинги, так называемые, раз в месяц слушаем лучших из них, выбираем, кого вкладывать. Какие главные параметры должен иметь стартапер для того, чтобы заявить про себя? Ну, в первую очередь у него, наверное, уже должно быть какое-то а, сложившееся понимание о том, не просто что он хочет делать, а что он уже проверил свои гипотезы каким-то образом, mm -hmm. что это уже получится. Ангелы ⁇ это все-таки не совсем те люди, которые ну, будут вас сегодня слушать, если у вас идея на салфеточке написана. Скажу вам честно, ангелы во всем мире уже намного меньше смотрят просто на презентации на бумажках. Mm -hmm. И им хочется всем, чтобы стартапы уже, возможно,... А, немножечко начали зарабатывать mm -hmm. хоть какие-то первые совсем маленькие денежки хоть как-то проверили либо что-то уже сделали потому что очень очень высокий уровень риска mm -hmm. и если вы хоть что-то проверили то уровень риска ангел может для себя снизить поэтому совсем с э, идеей можно наверное ходить только в том случае если вы ну супер гениальный изобретатель или ученый mm -hmm. или что-то у вас есть такое чего действительно нет ни у кого mm -hmm. Mm -hmm. Наташ мы будем еще у тебя все же допрашивать советов как увериться ангел-инвесторов в то, чтобы они вкладывали в тебя свои, так сказать, как силы и средства. Сабета, как а стартап. Да, это, а, об этом обо по всем поговорим, потому что у нас действительно программа э, юного э, разума, ментального такого чистого, который хочет самопроявляться и все же желает и открывать свои стартапы также. Поэтому ты для нас очень важный гость. Отже, будем опизиматы такие страшные питания. Я капарконат инвесторов, в классных гроши у сама у ваш проект. А еще много интересного, например, виртуальная перчаточка, которая передает вес предметов. А еще в чем секрет успешного стартапа? Мы будем... А, да, собственно, 100%. мы обо всем об этом уже, уже говорим, но будем продолжать говорить пока после музыкальной паузы.